Всем привет, это Гео, и это пятый выпуск. Пятый выпуск, практически середина уже пройдена на самом-то деле. И сегодняшняя тема, очень интересна, мне очень нравится. Мне нужно, чтобы меня не трогали. Наверное, тут надо вообще много чего рассказать о себе, и, возможно, кто-то увидит себя во мне, кто-то увидит мой опыт, который вот я переживаю каким-то похожим. Вот, и вообще, то есть я достаточно периодически езжу по разным поездкам, иногда рабочим, иногда нет. И, когда приезжаю после поездки, реально, очень много людей, очень много впечатлений, и вообще сил нет, и мне всем хочется, чтобы вот, ты впрыгиваешь в эту жизнь сразу, когда возвращаешься, на самом деле, реально, вот мне очень нужно, чтобы меня там день-два вообще не взаимодействовать ни с кем, как-то так осаждать людей немножко от их пыла, потому что, сложно, нужно обновиться, перезагрузиться. Я читаю сейчас книгу Ника Арнета «На стрессе». Вот, в целом о стрессе, какие виды. Там вот, очень классная вещь, он очень долго и много о ней говорит, что нужно обновляться. Вот после стресса нужно обновляться. И разные методы. Вот, и здесь мне тоже просто нужно, обновиться, синхронизироваться с новым, старым ритмом, который у меня есть там здесь, и просто вот войти в эту колею, немножко подышать, осмыслить, что было, и понять, что я делаю дальше. Наверное, вот это такой первый тейк про поездки, почему я хочу, чтобы меня не трогали. Вот, не потому что, я злой или что-то случилось, а просто вот усталость, просто другое, просто вот нет сил, и ты под впечатлениями, и ты хочешь еще вот подождать, подумать, размыслить об этом, и ты берешь себе время. Я беру себе время. Вот. И это даже в каких-то моментах все-таки это защита, когда я не хочу с кем-то видеться или в целом ни с кем видеться. Тогда моя психология говорит мне, что, что-то ты, загрузился так, что как-то и не хочется вообще что-то там идти, видеться, концерты, какие-то поездки. Ты такой, нет. Отпуск от отпуска. Вот и получается, что... Но очень интересно, что иногда это может быть защита, и чаще всего это потребность. Потому что, потребность побыть наедине вообще супер классно, реально. Рекомендую. Как говорил один мой знакомый, любите себя. С любви к себе начинается все самое крутое в вашей жизни. Вот. И если так подумать вообще о том, что когда ты остаешься один, есть обычно у кого-то какие-то ритуалы. Какой-то способ оставаться одному или вот способ себя вот обновить, подумать, отдохнуть, переключить и какой-то вот способ уединения. И у меня такого способа лично нет, но сейчас точно его нет. И, наверное, когда вот только я переезжал в Литву, у меня был такой способ вообще стресса и переваривания эмоций, потому что это был новый город, новая страна, новые люди. Я просто гулял. Просто вот один, я брал наушнички, там забирался на 3 креста, на башню Гедмина, там в дождик, что-то сидел, думал, размышлял. И об этом, кстати, говорил в треке Upset, которого нет на площадках, но есть в телеграм-канале. Вот, так что, да, можете перейти в телеграм-канал, если вам это интересно. Я даже ссылочку оставлю. Вот. И получается. Сейчас этого нет. Сейчас просто какая-то тишина, какие-то моменты. Вот я сейчас себя вот словил, и комфортно. Один, без света, уже ночь, все так камерно, приятно, и ты такой, не торопясь говоришь, не торопясь думаешь об этой жизни и вообще, что происходит, делишься чем-то, и комфортно. И не то, чтобы это ритуал, скорее это инструмент в данный отрезок времени. Подкаст, моноподкаст, еще никто не знает, это инструмент. Вот, и, наверное, единственное существо живое, которое как-то не влияет на мое уединение и комфорт, и вот побыть в одиночестве, это реально моя собака Ева, потому что она
Ну, короче, я даже не знаю, как это писать, но просто комфортно и не ощущается, что, блин, мне нужно типа space от всего настолько. И всегда Ева была вообще такие-то очень вкусной, удобной подушечкой. Вот, и мягкой, чтобы ее обнимать и кидать ей мячик. И всякие бумажки. Вот, и это очень интересно, на самом деле, потому что у кого-то, мне кажется, есть люди, которые вот совершенно, ну вот никак не мешают уединению. Возможно, я не знаю. Вот, поэтому это очень интересно. Если у вас кто-то такой есть, или вот был, или вот вы проживали такой опыт, расскажите об этом в комментариях. И иногда в целом мне сложно делегировать, но это не про это в этом подкасте, а мне сложно говорить «нет» людям. Я это начал делать больше, я это умею делать больше, я могу прям где-то, что мне, ну, то есть нет. Вот иногда мне грустно от того, что я говорю «нет», а иногда мне хочется сказать «нет», но я что-то придумываю, что-то как-то так, чтобы поспокойнее, так как-то помилее, что-то нежнее. Вот, потому что люди воспринимают какие-то моменты слишком в штыки, и что вообще не является правдой, но на самом деле все равно остаются мысли, если не оправдать это как-то. Вот, и потому что все какие-то события, моменты люди типа списывают на себя, а не на сам этот момент и ситуацию. Вот. И поэтому, когда я хочу быть, ну, я не холодный в целом, наверное, не знаю, возможно, холодный, но вот чтобы не казаться таким сильно холодным в каких-то моментах, я как-то все сглаживаю сильно. Сглаживаю такой, блин, вот так, и, ну, это интересно. Может, с этим надо бороться. Вот. У кого как, тоже, блин, делитесь, реально интересно, потому что, может, надо над этим поработать. Вот. И в целом, вот этот ловить момент настоящего себя, вот в моменте ощущать полный комфорт и просто такое ощущение тепла, я не знаю, когда ты сидишь и такой, блин, все сейчас хорошо, когда вот нет тревожности вообще ни по каким пунктам, когда тебе вот нет никакого давления, и ты сидишь такой, вау, и тебе очень приятно, мега круто, мега вот вообще супер комфортно. И вот такие моменты, мне кажется, это вот не только про уединение, а именно про правильный контекст и обстановку. Потому что на самом деле в какие-то моменты уединение же тоже не очень хороший инструмент. Не всегда, точнее, хорошо работает, позитивно на тебя влияет. Потому что еще можно же больше закопаться в своих мыслях, и ты такой бам-бам-бам, накидываешь себе и больше себя разгоняешь свою тревожность, и такой, что же мне делать? Дэм! Вот, и получается самым верным способом, как мне кажется, баланс? Блин, баланс, как это не было бы тупо. Потому что... но в меру своего комфорта. То есть это надо вот чувствовать. Надо вот настолько себя чувствовать, что ты такой, блин, вот сейчас вот так вот, и потом вот так вот. И тогда мне будет вообще круто. Потому что просто делать по какой-то схеме, структуре других людей, это не очень успешно, потому что, блин, это другие люди. Это другие люди, это другие связи, это вообще другое. Вот. Поэтому... мне нужно, чтобы меня не трогали иногда. И я стараюсь об этом говорить. И моментами я даже говорил, у меня были такие моменты, когда я такой, так, привет, мой любимый друг. Я вот хочу там, типа, на 3 дня пропасть из сети, хочу вообще, типа, ну просто вот даже ничего особо не объясняю. Такой, вот, меня не будет, у меня все хорошо, все четко, вот просто вот я хочу так, детокс от соцсетей, от коммуникации, потому что, блин, столько много фона. Я сегодняшнее утро начал с книжечки, ну, то есть с телефона что-то посмотрел, что-то записал, что-то какие-то мысли, все остальное, но глобально потом вот, когда я уже позавтракал и вот уже вышел в люди, в свет, я сел в кафешечке и вот читал книжечку и такой вообще почувствовал сок жизни, реально вот этот момент, блин, счастья, наверное, потому что такой, что за жизнь, что за жизнь, я думаю, как-то сделать, не сделать, и сделал, вот, поэтому, блин, реально круто. Много моментов, вот момент, наверное, реально последний момент такого беззаботности, какой-то такой, возможно, гордости, какой-то такой
м, эмоционального подъема вот был сегодня утром. И, блин, всем советую попробовать почитать утром рано, вот утром ты вот сразу встал, покушал и пошел в город, блин, в парк, вот, я не знаю, в кафешечку, ты сел, такую книжечку открыл, такой пам-пам-пам. Люди проходят, немножко почитал, немножко посмотрел на людей, такой, подумал о жизни. Это вот реально очень круто, это очень романтично и очень круто, и очень вдохновляет на самом-то деле. Вот записывать, блин, подкасты, говорить, писать сценарии, я не знаю, писать песни, очень вдохновляет, поэтому супер, мега, реально всем советую. Респект. Вот, и поэтому это была тема «Мне нужно, чтобы меня не трогали». И на этом все. Большое спасибо за просмотр. И спокойной ночи, доброе утро, хорошего дня и до следующей встречи.